ее любить больше, чем тебя. Ладно, давай, не буду обижать ее, вот обещаю прямо <связано> здесь. Она пришла. Она пришла. Bueno. Что ты, ты бил улыбаешься? <связано> Что ты девочку в коридоре держишь? Все стынет, мать приготовь. Иду. Все нормально, да? Сейчас... <связано> все хорошо. Что, буду, все прекрасно. Thank you.

это твоя девушка или это твоя дедушка? <реш> просто сынок, извини, мы с матерью разволновались. Я не понял, ты сказал, это твоя девушка или у нас больше нет сына? А я, я я что, стою тут? У меня же дома на плите в духовке. Больше, наверное, разгорелось. Пойду принесу старое. Совсем. Предлагаю мать не <свят> Когда мы сядем за закон? А! Шупутински делала, Марина! Нормально, <свят> <давай>, я <попрыгаю>. <свят> Давай, ухо. <свят> ну! <свят> Угощайтесь. Вот, на огурчики, винегретик, картошечка. Ну, хлеб, думаю, ваш любимый, бородинский. <свистит> давайте знакомиться. Да, Давай знакомиться. Значит, меня зовут Владимир Александрович. Я, значит, отец <свистит> этого. Да Мать покойница. Женщина очень любила. Вот, да, да, а вы, собственно, извиняюсь, как вы познакомились? Случайно. Да. В парке ночью. Это была любовь с первого взгляда. Потом мы всю ночь ходили по набережной и целовались. Папа, извини, то не туда попал. Целовали, да? А я спрашиваю, откуда у Юрки вся порта в, Юрке, в раздражении? А он просто съел и целовал! А, ну, э, скажи, скажи мне, Святой Николай... Э, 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 да. Скажи, ей, э, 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 а вы, кроме того, чтобы так вот выглядеть, еще чем-то в жизни занимаетесь? Конечно, я работаю. Дайте угадаю, кем. А нет, нет, Женечка работает в шоу-бизнесе. Точно? Вас водят и людям забавки показывают, да? А, нет, стилист-парикмахер. Сапожник без сапог. Да. Скажи, пожалуйста, дам полдома. О, Женечка, скажи, а ты сам, скобочка открывается, а, скобочка закрывается, откуда? Вы знаете, я сама не местная, а, понимаю. Дело понимаете. в том, что сейчас очень проблематично снять квартиру. С -с -с -с. Никто не сдает мне жилье. Странно почему? Наверное, потому что я не Донецка. Конечно! Причина в этом сто процентов! Да а хобби у тебя, старый змом, есть? Я играю на гитаре. Ты все ебать! <связать> Папа, да. Женя, давайте как-то разрядим обстановку. Да, <связать> да. да. Хотите, я согласна. Да. Ты хотите, расскажу анекдот? Анекдот а с удовольствием. Правда, он немножко <связать> бородатый и <хуже>. Вообще-то <связать> я еще не рассказал. Можете <связать> <Больше, связать> уже не напрягал? Давайте лучше я вам расскажу. Папа умеет рассказывать. У меня столько историй. Правда, вы знаете, я сейчас смотрю на вас и вспоминаю только, как я в Афгане воевал. То мам, ты мой симпатичный. Папа, да. Женя очень хозяйственная. Так, Вытирает пыль, моет посуду, подметает. Ну, есть же чем. Владимир Александрович, вы действительно считаете, что мы с Юрой не пары? Ну, почему? Вот что, Карл Парк? Я сейчас живу очень гармонально. Папа, гармонично смотрит? — Я согласна, во мне не все идеально. — Теперь Я давно хочу устранить один дефект своей внешности. Ну, — Какой? Я просто не вижу Как это? <laughs> — Увеличить грудь. <laughs> — Ну это на женщины совсем не похоже даже. <laughs> — Их грудей немало. <laughs> я я — уже решал увеличить. — А что проблема? Что решает? — Денег нет. <laughs> — А что? Трах тебе дох не помогает. Интересно. Папа, ты можешь от... нормальный вопрос задать? А да. хорошо, это нормальный. нормальный. Сказать, а, в голову замка и... Извините. И мы как раз сыграли Динамо Кит Шахтер. Не знаете Я не знаю, я футболом не увлекаюсь. А, а, я вчера поймал карпа. Карп. Вот такого, на 10 килограммов. Представляете? Это много тебе? Я просто не в курсе. А может, хотите выпить что-нибудь покрепче виски? А я не пью. Ну, разве что мартини можно. Так вроде и папа сынок, не пойму. Знаете что? Хватит надо мной издеваться. А! У -а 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 -а! вас вот, борода порвалась! А, это рот! Папа, я сделал Жене приглаши. О, ты дебил! А -а -а! Я имею в виду, ну конечно! Свадьбу сыграем! Ну, а может и хорошо, что такое да? а невеста, надо в Одессы, да? Надо модеться ко Чего? Так на самом будет о чем говорить весь вечер. Ты не понимаешь, у нас все очень серьезно. Серьезно? Да. Девочка, а было уже с этим товарищем что-то власти? Не-не, женечка не такая. Мы до свадьбы не. Так может ты после свадьбы не Я не хотела вам говорить заранее, что такое, но у нас для вас Юрий сюрприз. Какой еще сюрприз? У нас скоро будет ребенок. Мать опять застрелила. Не хотите отпускать сына, так и скажите. Нет, ну, в принципе, нормально. Я уже начинаю привыкать. Юрчик, тем более. помнишь, ты хотел отпустить город? Ну, да. так, может быть, пора отпустить ее. ну, задай нормальный вопрос. Хорошо, нормальный вопрос. Ну, Женя, ты сидела? Нет. Бог-свидетель. Я пытался разговор повернуть в другую сторону. Знаете что? Вы тут поговорите по душам, а я пойду носик припудрю. Стульчак подыми. <рис> Невеста. Папа, а, ты очень груб. А я груб, Ты знаешь, что я очень сильно переживаю, что Женечку у меня уведут. <рис> Кто? <рис> Странствующий цирк, намотай бороду на руку и Так <рис> а Как ты не понимаешь, просто таким образом Женя бросает вызов обществу. Я не могу понять, почему Женя бросил вызов за всему обществу, а откликнулся только ты? А? Я-то думал, ты свою Наташу бросил, потому что у нее усики маленькие, разные, маленькие, а тебе просто этого мало, тебе надо, чтобы Лев нашел. А! Знаете, у вашего кота такой прикольный цвет шерсти, прям седой. До вашего прихода он был черненький мы же все-таки семья, ну, ну пожалуйста. Ладно уж, Женя, идите сюда. Семья, действительно, вы меня Извините, я, все, привыкаю, да. Можно я вас буду как-то, ну, по-отечески называть Женя? Хорошо. Тогда можно я буду называть вас папа? Конечно, сынок, можно! даю даешь добро на свадьбу! Даю. Сэр, неси икону. Вас оставлять будете. Ну, если изгнать не получится. <высек> то, <тогда>, Ладно, <благодаря> <высек> <высек> <высек>